Здравствуй, YouTube. Вот еще ролик решил снять про то, как сломалась у меня вот эта вещица от головки, от трещотки в смысле. Вот. И вот заказал с Алиэкспресса вот такую вещь. Тут ремкомплект. Все подходит. Все вот в идеале. То, что по отзывам писали, то, что вроде как не подходит, надо что-то протачивать. Все подходит. Ну вот, такие вот вещи, вот как вот это, отличается. Вот тут только отверстие есть. В этом месте отверстие есть. А в остальных как выдолблено. Как вот такая ниша небольшая. Вот. Это марка Ombra. Вот. А это Matrix, старый проверенный Matrix. Вот его набор. Пользуюсь больше 10 лет. Ничего не сломалось вообще. И ничего не потерял. А вот это свеженькая Ombra. Вот. Ну тут я взял из-за того, что тут есть торексы. Тоже набор хороший, в принципе. Качество хорошее. А то, что вот это сломалась вещь, это я перебрал. Вот такие. Вот она. Крутится, вертится. Хотел новую головку купить, но там, то есть головку, трещотку, она стоит что-то порядка 800-900 рублей. Ну, это вообще перебор, конечно. А вот этот набор из Китая за 95 рублей заказал. Ссылку оставлю ниже под роликом. Вот. Ну, сейчас я размеры покажу вам, какие. Вот именно по этой запчасти. Так, сейчас. Это новая запчасть. Вот смотрим. Диаметр. Так. 12,5. Видно, не видно. 12,5. Здесь у нас 12,5. Плохо видно, наверное. 7. Ну, в принципе, она вся подходит. Здесь то же самое. Вот по сломанной, если головки судить. Такие же размеры. Тоже 12,5. Здесь смотрим. 12,5. Ну, все то же самое. Ну, глубину давайте померяем. Так, давайте справа вот эту. Здесь у нас 6,5. Глубину посмотрим. Вот это вот. Так. 3,5. Ну и здесь давайте. Так, тоже 3,5. Ну, все подходит, в общем. Вот. Давайте я при вас соберу. Вот. Вот она сломана. Я могу показать то, что она универсальная, она подходит и на Matrix, и на Ombra. Вот, это китайская запчасть. Пробуем. Все подходит. Шурупчики снимем. Вот, вот все подошло, все нормально. Так, проверяем на Ombra. Ombra, вот. Все подошло. Вот. Ставим заглушку. Так, сперва ставим шайбу. Там заглушку. Вот, ну, все подошло. Видите? Все проворачивается сюда. Реверс. Все окей. Вот. Так, смотрим, что у нас в комплекте идет. В ремкомплекте это вот одна трещотка, вот вторая трещотка.
Так, две пружинки идут. Две пружиночки. Такие конусообразные. Вертушок. Поворот реверса. Так. Два самореза. Вот. Таких вот самореза. И еще какой-то саморез. Но у меня в комплекте не было. Ну, в принципе, если смотреть вот по этой заглушке, она, значит, сюда вставляется, получается. И вкручивается вертушок вот этот. Реверсивный вертушок. Вот, так сказать. Вот. Может кому-нибудь пригодится. Вот. Будем собирать, пользоваться. Стоит набор. Здесь, по-моему, я, если не ошибаюсь, 106 предметов на Умбре. Я сейчас по памяти не помню. Но все хорошо. Вот сломалась только вот трещотка. И то это я перебрал. Вот. Но из недостатков я скажу, вот эти вот головки, они от пескоструены, но лезет ржа, опять же. Вот. Лезет ржа. Вот так. Все блестит, все красиво сделано. Но Matrix все равно лучше. Набор скромнее, конечно, но все-таки больше 10 лет это уже о чем-то говорит. Пользуюсь я часто. Вот. Ничего не потеряно вроде бы. Ну вот, вот этой головки пользовался, ну и в общем грани съела. Единственный недостаток вот у этих вот наборов, сжирает вот эти грани. Вот она тоже, видимо, сыромятина или как, не знаю даже. Ладно, это не суть. В общем, главное, чтобы вот эти вот работали все трещотки, все головки туда-сюда. Здесь то же самое. Вот. Кому понравилось, ставим лайк. Вот. Может кому-нибудь пригодится. Все, всем до свидания.